Так, всем привет. С принтероводом. Надеюсь, что меня смотрят именно спринтероводы. Сегодня речь пойдет об такой интересной штуке, как резонатор турбины. Mercedes внедрил эту гадость в автомобили, начиная где-то с 2000 в эти моторы CDI-шные, где-то с 2004 года. Вот они на старом кузове, который T1N. Значит, эта штука называется резонатор турбины. И он есть на более свежих Мерседесах тоже, которые там дельфином называют. Вот. Эта штуковина стоит незаметно. Вон выход с турбины, видите? И вот пластиковая такая, как бочечка. Да? Вот она хорошо сейчас видна. Сейчас еще приближу. Вот видите, пластиковая бочечка. На ней хомут прикручен. Вот. На более свежих моделях резонатор турбины более крепкий, но он тоже лопается. На моделях 2004-2006 года они вообще лопают довольно часто. Вот сейчас я ближе покажу. Вот видите край, вот где он отстал край, вот где хомутик и плоскость такая. Плоскость сейчас я его, достану, покажу, потому что там даже пальцем пролезть неудобно. Значит, что он там делает, для чего этот резонатор нужен, неизвестно. Он какие-то шумы там гасит. Пластиковая деталь гасит там какие-то шумы. При этом она может прям на ходу, вот она у меня тоже чуть-чуть лопнула уже по краю. Вот, я ее меняю заранее, потому что вы можете ехать, из опыта других спринтероводов едешь, и турбина не додувает. Я вспоминаю, сколько видосов, сколько проблем на постсоветском пространстве. Там люди описывали: турбина не дует, проблема. И людям меняли турбину. И я вот никогда не видел, чтобы кто-нибудь говорил об этом резонаторе. Но он не на всех моторах есть. Если мотор до 2004 года, его вообще не было. Это только с 2004 года. И вот пытливый американский ум до чего додумался. У меня он тоже уже треснул. Да, у меня еще пока нет ошибки по турбине, но он уже треснул. Сейчас я его достану, покажу. Но сначала расскажу, что придумали американцы. Они придумали вот такую штуковину вместо пластиковой фиговины. Вот. То есть я сейчас пластиковую достану. Это алюминиевая, из алюминия вот такая вот деталь. И она вместо пластиковой вставляется просто эта трубка. Машина ездит прекрасно, на ходу у вас ничего не лопнет, и турбина не будет недодувать. Потому что, вот знаете, оно проявляется, когда шипение. Газуешь, и оно чуть-чуть так, как турбина шипит, свистит. И вы не можете найти, где она свистит, ищите везде, да. Вот попробуйте там, найдите, что там вот лопнула вот эта крышечка боковая. Да вы ее даже не найдете, она свистит постоянно, и вы это слышите. И вот я сейчас, по совету американских друзей, установлю вот такую деталь, чтобы исключить, что у меня реально не додувает турбина, но ошибки не бьет. То есть на оборотах под 2500 трубку я легко так сжимаю, как будто там нету, знаете, давления. А оно должно быть, она должна надуваться хорошо. Вот. Поэтому сейчас я извлекаю и покажу вам, как я установлю вот такую американскую деталюгу. Она стоит вообще копейки. Если будете искать на eBay, я нашел за $15, а на Amazon на $20. Все на Amazon покупают, там типа надежнее. Ну, на eBay минус 5. Вот. Ну, сейчас я достану, покажу вам реально ее. Ну вот, я до нее почти добрался. Как только вы снимете вот этот верхний пластиковый кожух, который, кстати, легко снимается, то вот вы сразу увидите эту пластиковую бабышку. Вот этот резонатор. Я уже с него и нижний шланг снял. Вот. Вот он стоит, вот он шевелится. Да, и вот здесь вот трещина. Вот свист. Вот отсюда вы его слышите. Ну,
Я вам сейчас покажу. Как бы я трещинку вижу уже частично. Вот, сейчас я его извлеку оттуда. А откручивать его нужно снизу. Вот. Полез под машину. Ну а теперь вид снизу, как эта дрянь немецкая прикручена. Вот вы видите под шестигранник. Ой, неудобно. В общем, вот генератор. Вот нога генератора. И вон она. Как же она настроить резкость-то? Вот, короче, вот эта вот лапа. Вот она. Она, наверное, даже пластмассовая, я так предполагаю. Вот. И она туда вверх уходит на двух вот таких вот торксах. Сейчас я выкручу, покажу детально. Так, короче, нижние болты два я еле-еле выкрутил. Проклинал их. На чем свет стоит. Ну, один легко выкручивается. А второй, короче... Оу. Короче, вот эта дрянь. И вот этот шов. Который лопается. И вы... А тут она лопнет. И будет недодув турбины. И это все может случиться в дороге. И вам придется где-то хромать, где-то платить деньги. $170 за вот этот глушитель турбины, так называемый резонатор. Но по сути, по конструкции это такой глушитель воздуха турбины. Полная фигня, короче, от Мерседеса. Вот.